Я предельно четко представляю, какая тяжесть, какая ответственность ляжет на меня в случае одобрения моей кандидатуры как на председателя Совета министров Абхазии. Сложное время. Документ за подписью председателя Верховного Совета Абхазии Владислава Ардзинба был принят в решающий для республики год. Это было крайне тяжелое время борьбы абхазских и грузинских партий за властные рычаги. Ведь еще в начале 70-х годов под управлением Эдуарда Шеварднадзе, а тогда он был членом ЦК КПСС, была развернута коварная кадровая политика. Вплоть до начала 90-х в Абхазии ни одно политическое решение не принималось без ведома вышестоящих в Грузии, не говоря о том, что все ключевые государственные органы возглавляли грузины. И постановление Верховного Совета Абхазии о назначении товарища Ивана Зарандия на пост председателя Совета министров Абхазии стало началом конца губительной грузинской политики в Абхазии. Они сбежали не так просто. Они сбежали, этим самым они выразили свой протест в выдвижении моей кандидатуры. А почему они должны были отклонить мою кандидатуру? Ардзинба выдвинул мою кандидатуру, да? Они должны были ответить, что да, товарищ Ардзинба, какая-то часть грузинского населения хочет его, вас тоже он устраивает, а мы против, мы его не хотим. Поэтому мы отклоняем его кандидатуру. Это была их депутатская обязанность, сколь скоро они меня не хотели. Но этого они не сказали. Верховный Совет возглавлял Ардзинба, то стал вопрос о том, чтобы Совет министров тогда возглавил грузин по национальности. Но мы согласились на это. Понятно нам было, что это непростая уловка, потому что грузины, конечно, предполагали, что если премьер-министром будет грузин, их человек, при поддержке, естественно, грузинских властей из Тбилиси, это станет ключевой должностью реальной в стране, потому что министры подчиняются, финансирование, все прочее. Когда мы это обсуждали, я спрашивал Владислава Григорьевича, а как мы будем потом с этим бороться? У него тогда уже была мысль, что есть такой человек, как Важа Зарандин, надо постараться его сделать. Но понятно было, что это будет серьезная борьба. Бытует мнение, что появление Ивана Зарандия в абхазской политике случайное, мимолетное. Другие же считают его сыгравшим достаточно важную роль в переломный период в республике. Ведь справедливости ради нужно отметить, что Иван Илларионович с гальскими корнями был по национальности грузином, а вот мать и супруга – абхазками. Такое родство и многолетняя партийная деятельность, по мнению современных политиков, оставила свой след в формировании его взглядов и принципов. Тогда была ситуация такая, что среди грузин тоже найти подходящую кандидатуру, которая тоже мог балансировать взаимоотношения, было нелегко. Важа Илларионович, пожалуй, был наиболее подходящим. Он Абхазию знал хорошо, и народ Абхазии тоже знал хорошо, и грузин, и абхазов, и других, и так далее. Он здесь родился, получил образование, работал в весьма ответственных должностях, опытный был. Назначенному на 5 мая 1992 года заседанию парламента предшествовали кулуарные политические игры. Грузины всячески пытались не допустить Зарандия к этой должности. Применяя методы кнута и пряника, Шеварднадзе лично предлагал высокий политический пост в Грузии, баснословную сумму денег и 3 квартиры в разных странах, а затем последовали запугивания и угрозы. Какие прилагали усилия грузинские власти, лично сам Эдуард Шеварднадзе, чтобы отцепить меня, отстранить от правительства? Как они старались организовать разного рода митинги протеста против меня, сборы, сходы людей, грузинского населения Абхазии. Но все они проваливались с треском, никто не отзывался на их зов. И когда Шеварднадзе убедился в том, что грузинская общественность поддерживает меня, он предлагает мне должность премьер-министра Грузии с особыми приложениями к этой должности заблаговременно, до назначения. У меня 3 детей, 3 квартиры, где я захочу. В Москве или в любом другом городе Запада.
А квартиру и, значит, дачу и также дали бы мне Тбилиси, к примеру, правильно? И деньги в долларах. Ни один умный человек не устоял бы против такого соблазна. Ни один умный. Но, к великому сожалению, это не просто слова, я не из умных, и я не принял предложенное. А так принять ее было легче легкого. Встреча с Эдуардом Шеварднадзе в 1974 году выдалась долгой и напряженной. На тот момент Иван Илларионович, будучи председателем Сухумского райисполкома, открыто говорил о том, что считает несправедливым, неприкрыто критикуя политика. И демонстративный выход грузинских депутатов из зала заседания в день избрания его на должность председателя Совета министров означало для них не что иное, как начало потери власти и влияния. Грузинская сторона в нашем парламенте, в Верховном Совете предлагали министра внутренних дел Гиви Луминадзе. И вот Владислав Григорьевич мне поручил поговорить с Луминадзе, чтобы он не баллотировался на эту должность, потому что мы хотели тогда вас заранее. Я разговаривал с Луминадзе, но он мне сказал, что я, говорит, не могу. Это решение уже не я принимаю. Это вот приняли в Тбилиси, и я не могу от этого. А то я сам не хочу, мол, ввязываться во все это дело. Только 12 грузинских депутатов, только 12, проголосовали за Луминадзе. Остальные перечеркнули его фамилии на бюллетенях. Это в лучшем случае. Говорю в лучшем случае, потому что за Шеварднадзевского Луминадзе не могли не проголосовать несколько абхазских депутатов. Равно как 5 месяцев назад практически все грузинские депутаты голосовали за Луминадзе, за Ардзенба, когда его избирали председателем. Ивана Илларионовича в то время называли мигрелом абхазской ориентации, а сам он считал, что нужно жить по принципам справедливости и правды. Собственно, именно эти принципы и стали движущим фактором. Моя мать абхазка, мигрелоязычная, зубая. Вот. Отец мой абхазоязычный был. Отец, дед, прадед, это, значит, рожденный Бедия, и они говорили по-абхазски. Но я сформировался как грузин. Грузинскую школу кончал, грузинский факультет кончал, там и так далее. И я сформировался как грузин. Но вместе с тем грузинскую политику в Абхазии мне также в такой же степени не нравилось, как не нравилось это Баграту Шинкуба и Валерьяну Кабахе. Я просто объективно рассуждал. Что было бы, если товарищ Зарандия не согласился на фактически губительный для своей жизни поступок представить возможно, но во всяком случае смело можно утверждать тот факт, что тогда еще председатель Верховного Совета Владислав Ардзенба умело переиграл оппонентов из грузинской партии. 1992 год, 14 августа. Иван Илларионович вспоминает, как утром раздался телефонный звонок, и ему сообщили о начале войны. Когда Владислав позвонил мне и сказал, что грузины ввели танки, я ему машинально ответил. Я говорю, не может быть. Кто это сказал он? Да что не может быть, когда танки уже проехали в Чамчиру и мчатся к нам, давай подъезжай. Я, знаете, я онемел, потерял дар речи. Я положил трубку и подумал, с чего Шеварднадзе решился распроститься с Абхазией. С первых дней Иван Илларионович вместе со своей семьей переехал в Гудауту, где наряду со всеми продолжал свою деятельность, даже понимая то, что он и его семья станут самыми первыми, с кем расправятся грузинские боевики. Когда уже после начала войны депутаты, правительство перебралось в Гудауту, он, его супруга и 2 девочки, они были тогда совсем маленькими, они держали себя крайне стойко. Ну, я хочу просто, чтобы мы поняли, о чем идет речь. Если бы грузины ворвались в Гудауту, а реальность была такова, что это было возможно, да? Но они бы, наверное, первые пострадали бы. Не наверное, а скорее всего первыми. Вот. Но никакого страха, ничего даже близкого не было. То есть это был идейно занаряженный человек.
Послевоенный, восстановительный, крайне тяжелый для Абхазии период. Отсутствие финансов, разрушенная инфраструктура, непочатый край работы для правоохранителей, грабежи, убийства и мародерство. В Гальском районе сложилась крайне сложная криминогенная обстановка. Когда вот эти разговоры пошли между нами, что значит в Гальском районе безобразие творится, там и так далее, это недопустимо, тогда он мне говорит: тогда ты одновременно должен возглавить Гальский район, сказал он. Ну, а стала я здесь председателем, значит, Гальский район. Так, это было перед началом сессии, в кабинете его. Тогда мы спустились на сессию на второй этаж. Я поднялся на трибуну, он не понял, почему я поднялся, и подал в отставку. Я подаю в отставку и ухожу из правительства. И встал, и пошел во двор, к дверям, и закрыл дверь и ушел. И вот этим кончилось мое пребывание в правительстве. Позади год работы председателем Совета министров. Впереди работа в администрации Галского района. Иван Илларионович ставил перед собой задачу навести порядок. Как говорил он сам, болела душа от несправедливости, происходящей в родном районе. Однако на деле все было гораздо сложнее. Там не секрет, что орудовали и оппоненты наши, грузинские, значит, разного рода диверсионные группы, это факт, но и факт то, что и наши, извините, мародеры и прочие товарищи, значит, активно работали в Гальском районе. Он был свидетелем, он постфактум приезжал туда, где что-то случилось, пока не успевал приехать никто. Он видел то, что не видели многие из нас, находясь здесь. И, конечно, у него тогда обостренное чувство за Гальский район, оно в нем было. И это тоже характеризует этого человека. Он мог бы в конце концов сказать, что я столько сделал, вот буду почивать на лаврах. Нет, он пошел туда, где было сложно и тяжело. Не угоден однозначно им, но и его работа, она вызывала неприятие наших криминальных групп. Решение о его освобождении от этой должности во многом было связано с тем, чтобы обеспечить сохранность его жизни. И вот в этом я абсолютно уверен. И мы это с ним говорили, вот тот наш тяжелый, долгий разговор. Я ему говорил, что, Важи Иванович, пройдет много времени, и вы поймете, что главная задача – сохранить вашу жизнь. Иван Илларионович спустя 3 года баллотировался в парламент Абхазии, но проиграл. Однако в 2002 году он был избран депутатом Народного собрания. Иван Илларионович вспоминает, что долгие годы не разговаривал с Владиславом Арзенбо и некоторыми другими политиками в знак протеста тех или иных поступков и несогласия с проводимой политикой. Но, несмотря на такие проявления обиды, скажем так, он не сошел с пути принципиальности и справедливости. И вот что вспоминает Иван Зарандия. Я, находясь в Москве, совершенно случайно, один молодой парень на рынке, Дорогомиловском рынке, встретил один маленький парень и, значит, по имени и отчеству обратился ко мне. Иван Илларионович, притом, не важно, Иван Илларионович официально такой. А я, так, традиционный вопрос, я спросил, я говорю, что там нового у нас в Сухуми? Арзенбо, говорит, хотят отрешить от должности президента. Я с Арзенбо не разговаривал. Я не здоровался с ним. Даже мы жили в одном подъезде. У него не было квартиры, и он жил на нашем доме, в обкомовском доме. Но это я принял как-то, значит, болезненно очень. Что значит Арзенбо какие-то... Я же знал депутатов там, тамошних. И какое право они имеют Арзенбо освободить. И я клянусь, я не смог ночью заснуть. Ночью 4:30 я встал, поехал во Внуково, и 4 часа был здесь, в Сухуми. Я пришел, значит, в парламент, через некоторое время началась сессия. Докладчиком был Владимир Эминович Начач. И он встал и начал выступать. Начал хвалить Владислава, что он такой, и так далее. Но человек болеет и не может ходить на работу. А если не освободить его, как это было сказано в первом чтении,
значит, не освободит, еще ухудшится его положение, его здоровье, и поэтому, как договорились, надо его освободить. Выступление всех депутатов, все одно и то же говорили. Музар Нуриевич говорит: Владимир Ильич, вы не хотите, Иван Илларионович, вы не хотите присоединить свой голос, значит, к мнениям своих коллег? Я говорю: нет. Ну, как-то грубо это у меня получилось. Ну, нет-то нет. И он тоже начал хвалить его, как все остальные. Я перебил его. Я говорю: вы откуда знаете такие подробности? Этого никто не ожидал. Ну, если вся Абхазия знает. Абхазию оставим в покое. Вот здесь выступали люди, которых я нигде не видел, когда все горело вокруг. Своему другу Начачаглы: Владимир Емельянович, Арзумба писал заявление? Нет, он заявление не писал. Вот если он напишет заявление, тогда мы его рассмотрим. Если удовлетворим его просьбу, тогда он будет освобожден. Если нет, 2 года еще он будет работать. И я встал. И все остальные стали. И этим кончилось дело. Иван Зарандия, как иначе его называют, Важа, ушел из политики в 2007 году. Несомненно, вспыхнувшая ярким огнем личность осталась в современной истории Абхазии. Хочется вообще сказать о том, что мне кажется, что наша молодежь мало знает о людях, которые внесли такой существенный, важный вклад в создание нашего независимого государства. А ведь это был непростой процесс, очень сложный. Вообще, наверное, самый сложный процесс в мире – это создание независимого государства. Ключевое слово здесь «товарищи». И мне кажется, это очень точно. Вот для него в тот период он оказался нашим товарищем, товарищем тех, кто болел и родил за Республику Абхазия в этот тяжелый период слома огромной страны, в которой мы вместе жили, и тех трудностей и сложностей, которые надвигались на Абхазию. Это очень важно.